Антонина Семеновна жила в небольшой деревеньке, где все друг друга знали. Быт она вела со своим мужем Владимиром Петровичем. Старикам немного нужно было для счастья. Деду в домино с мужиками поиграть, а бабтоне с подружками на лавочке посидеть. Однажды, возвращаясь домой с таких вот посиделок, бабушка встретила на дороге, как ей тогда показалось, белого медведя. Конечно же, такие звери тут не водились, и это был всего лишь тощий бродячий алабай, который дружелюбно вильнул женщине коротким хвостом. Старушка решила, что он пришел из райцентра, либо его выбросили из проезжавшей машины жестокие хозяева, но было точно понятно, что этому горилле срочно требовалась помощь. Бесстрашная Антонина Семеновна решила позвать пса с собой, и он послушно поплелся за своей спасительницей. Дома старушка сообщила супругу, что теперь дружок будет жить у них, а слабые протесты Владимира Петровича не повлияли на решение женщины. Так бездомный алабай обрел новое имя и крышу над головой. Через 3 дня старики, как всегда, отправились на свои традиционные посиделки, а дружка оставили на хозяйстве. Антонина Семеновна болтала со своими соседками-подружками, когда из ее двора раздался истошный вопль, полный ужаса и отчаяния. Бросив все разговоры, старушка побежала к своему дому и у самой калитки повстречала такого же перепуганного Владимира Петровича. Он сам прибежал на крики в страхе, что случилась беда с его супругой. Озадаченные пенсионеры зашли во двор и увидели немыслимую картину. У окна в их гостиную стоял внук соседки Нинки, рецидивист Ванька, а рядом с ним сидел дружок, спокойный как статуя, лишь издающий грозный рык. Ваня орал, как резаное порося, так что уши закладывало. Когда дружок, увидев хозяев, отошел в сторону, наглый пацан накинулся на стариков с обвинениями, мол, что такую псину ужасную завели. Но дед Вова резко оборвал подлеца, пригрозив полицией. Ясное дело, что ворюга собирался к ним в дом за недавней пенсией влезть. Перепуганный Ванька-мерзавец убежал, пока ноги были целы, а Антонина Семеновна и Владимир Петрович кинулись благодарить своего спасителя и охранника, дружка.